Такого крупного масштабного мероприятия с участием президента Российской Федерации, в общем-то, не было. Тем более не было в Сочи, в месте, где идут работы по подготовке зимней Олимпиады, то есть крупного массового мероприятия. И, конечно, ознакомиться вот с югом России, фактически с Предкавказьем, ознакомиться с теми усилиями, которые мы предпринимаем для успешного проведения зимней Олимпиады. Это одна из тех задач, которая будет решаться попутно дискуссиям по основной повестке заседания Совета России и НАТО. Мы планируем, что борт с делегациями вылетит из Брюсселя в воскресенье утром, уже во второй половине дня он прибудет в Сочи. Нас примет краевая администрация Краснодарского края. А вот с утра, уже с раннего утра, в понедельник, 4 числа, начнется рабочая программа. Начнется она со встречи генерального секретаря НАТО с министром иностранных дел Сергеем Викторовичем Лавровым. В 10 часов начнется посольское заседание Совета России и НАТО. Оно будет таким бурным по программе и по важности обсуждаемых вопросов. Первый вопрос будет рассмотрен с участием министра Лаврова. Это вопрос, связанный с состоянием отношений между Россией и НАТО после Лиссабонского саммита СРН. Напомню, что Лиссабонский саммит Совета России и НАТО поставил задачу углубления сотрудничества по самым разным направлениям между нами с тем, чтобы в перспективе выйти на стратегическое партнерство. Второй вопрос, который будет стоять в повестке дня, он будет рассматриваться с участием заместителя министра обороны России Анатолия Ивановича Антонова. Это вопрос о военных реформах в странах Совета России и НАТО. Третий вопрос, который мы также рассмотрим, будет касаться проблематики противоракетной обороны. Он будет разделен на две темы. Первая тема – это брифинг руководства Альянса по action plan, то есть по плану действий по противоракетной обороне. Этот план был принят министрами обороны НАТО 8 июня здесь, в Брюсселе. Ответный брифинг будет дан мной в качестве руководителя межведомственной рабочей группы при администрации президента по взаимодействию с НАТО в области противоракетной обороны. Этот брифинг будет касаться планов Российской Федерации по развитию воздушно-космической обороны России. Естественно, тема борьбы с терроризмом будет сквозной всех сочинских мероприятий, потому что и ознакомление с нашими работами по подготовке Сочинской Олимпиады будут также рассматриваться, осуществляться через призму борьбы с терроризмом, обеспечения массовых крупных спортивных мероприятий. Хочу сказать, что у НАТО есть свой специфический опыт в этом вопросе. Например, Олимпиада в Ванкувере, она обеспечивалась с точки зрения безопасности такого крупного массового мероприятия при поддержке специализированных структур Североатлантического альянса. Понятно, что мы не будем прибегать к какой-то организационной иной помощи западных спецслужб при организации нашего мероприятия, но мы хотели бы, чтобы наши западные партнеры были полностью убеждены в том, что Российская Федерация обладает необходимым опытом, навыками и огромным желанием сделать так, чтобы люди, которые приедут на это крупное важное мероприятие, были полностью поглощены именно спортивным зрелищем и не испытывали каких-то проблем, связанных с тем, как будет обеспечена безопасность этого замечательного крупного мероприятия. По окончании посольского заседания мы планируем ознакомить наших иностранных гостей с российскими разработками в области технологии борьбы с террором. В частности, будет представлена аппаратура по обнаружению взрывчатых веществ на транспортных узлах. Будет также представлена аппаратура специализированных наших структур, научных учреждений, которые занимаются проектом Standex.
Это общий проект в рамках Совета России и НАТО. Этот проект нацелен на создание, я надеюсь, уже в ближайшие годы специальной аппаратуры, специальной технологии по дистанционной и анонимной детекции взрывчатки на теле людей, да, то есть на теле живых бомб. Если мы сможем выйти на практическую реализацию такого рода технологий, то, безусловно, во всех транспортных узлах всех стран Совета России и НАТО, в Российской Федерации, естественно, в том числе, в первую очередь, будут установлены специальные приборы, которые на расстоянии, так, чтобы террорист потенциально этого не замечал, не ощущал, он будет обнаружен на предмет того, что на его теле будет находиться взрывчатка. Обнаружен и нейтрализован. Надеемся, что вот такого рода демонстрация наших технологий, передовых в мировом плане, будет демонстрация нашего вклада в совместные международные усилия по техническому обеспечению безопасности людей на транспорте. И, конечно, это крупный международный проект, который является визитной карточкой Совета России и НАТО. Дальше мы планируем, что постоянные представители стран НАТО ознакомятся с ходом работ по подготовке Олимпиады. Участие в этом брифинге примет заместитель председателя правительства Российской Федерации Дмитрий Николаевич Казак, который отвечает, собственно говоря, в правительстве за весь комплекс мероприятий, связанных с зимней Олимпиадой. Дальше состоится личная встреча Генсека НАТО с президентом России Дмитрием Анатольевичем Медведевым, а дальше к Генсеку присоединятся уже и постоянные представители Североатлантического альянса, а также поспред России при НАТО. И мы планируем, что президент нас примет в течение часа, и выступив перед гостями, и ответив в интерактивном режиме на все те вопросы, которые ему успеют задать. Мы думаем, что не будет какого-то специального такого заорганизованного метода ведения этой встречи. Наоборот, президент рассчитывает, что вопросы будут содержательными, направленными на развитие нашего сотрудничества, на углубление взаимопонимания. Естественно, ему есть что сказать по таким важным вопросам, как, скажем, ход консультаций между Россией, Соединенными Штатами и НАТО по противоракетной обороне, по другим важным направлениям, на которые нацелена работа Совета России и НАТО. После встречи с президентом Российской Федерации борт с делегацией Североатлантического альянса отбудет обратно в Брюссель. То есть, собственно говоря, речь идет о полных сутках интенсивной работы. Хотел бы отдельно сказать, что вместе с супругами прибывают и супруги послов НАТО. Это обычная для мероприятий Североатлантического альянса практика, организация программы для супругов. И когда мужья, в основном мужья, да, хотя у нас есть и женщина поспред от Британии, значит, она приезжает с супругом. Вот он присоединится к дамам, и они в момент, когда постоянные представители будут знакомиться с содержанием диалога между Россией и НАТО, вот вторые половины будут знакомиться с регионом, с культурной жизнью региона, с его многообразием. Мы надеемся, что будет посещение ряда объектов, детских учреждений, монастыря на Красной Поляне, школы. Ну вот такие яркие впечатления, которые будут получены от поездки в Большой Сочи, будут, наверное, потом переданы на обратной дороге, собственно говоря, самим постоянным представителям. Таким образом сложится в течение суток достаточно яркое представление, где они все-таки побывали. В месте, где и снег лежит в горах, и море теплое. И душа наша богатая раскрыта и готова к самым сложным и конструктивным переговорам.